Папа, что у тебя с головой? Ребята, что у папы с головой? Папа. Тони, что у папы с головой? Так, а что мне досталось? Пушка. Пушка у папы. Ну что, Тони, пойдем в лес? Ой, недолго шли мы, но пришли. Решили, да? Мы ехали. За дровами, ты за палаткой. Я начну сервировку. Ну что, Майк, справишься? За дровами. Бери, Тоник, иди за дровами с ним. О, ты что такое большое бревно взял? Поменьше чуть-чуть. Вот. Давай. Что не надо? Классно, смотри. Помоги. Всем привет. Давай. Вот сюда. Собираем. Я пришел учиться. Учительница? Мама сегодня учительница? Да. Майк, привет, я твоя учительница. Привет. Мы идем. Мы будем костер. И что вы собираете? Вот и пошли. У нас красивое место. Мы сегодня приехали в лес. Будем ставить палатку, разводить костер. Тони, куда ты катишь бревно? Ну и что ты наделал? Если не видел. Кто не видел? Я все видела. А что это ты нашел? Тони, что ты будешь готовить? Что это? И что ты будешь с ними делать? Ты будешь кушать? Да. Ты будешь готовить? Майк, что ты принес? Покажи мне. Ого, у нас будет огромный костер, правда? И ты на бревно взял? Молодец, молодец. Ученица, помоги. Давай, я сегодня учительница. Мы сегодня учили. Ты прям над костром стоишь. Ну вот. Ну вот. Эй, Тоня. Все, Тоня, отходи, мы будем здесь делать Ой, не костер. получается палки с костера нет. Нужно долго. Ты хочешь палочки тереть, чтобы сделать огонь, да? Раздобыть. У меня есть чай. Хочешь? Майк, что ты делаешь? Огонь делать. О, это бананика. Понадобится? Да. Держи. Уже не надо делать. Ой, Держи. Ой. Не мокрая? Это можно ломать. Осторожно, Майк, чтобы ты никого не ударил. Сейчас что тут Он костер. начинается. Ну что? Тони, встань. Сушилка была. Шумка. Сушилка. Тебе нужно открыть сосисок. Сейчас я дам. Можно конфетку? На апельсинку. Бревно лучше, чем дрова горит. А? Так, Костя. На. Папе. Папа, ну дай пикату. А я тоже. Я хочу вот эту. Папа, а вот это что? Уйди. Это что, папа? Спасибо. Это... Давай. Мам, Давай. а что? Что ты кушаешь? Куда Уже пришла приготовилась? ученица? Тони, вкусненько? Куда пришла ученица, да? Красота. Поправим ситуацию. Кому Что водички? ты гоняешь? Дым? Майк, ну что, вкусно? Да. Кушать с костра?
Нет, под машину прятаться. Прятаться в машину, а палатку будем ставить? Надо промыть это. Нет, под машину Хорошо. Не под машину прятаться. Пацанчика, блин. Эй, ребята, вы где? Не могу найти вас. Баба Ёшка, папа превратился. Тебе хлебушек отрезать? Не, поставить в машину поставить. Хоть в багажник поставить? Да. Поломали палатку. Ир, вон для маленькой. А я... И сюда большая должна влезть. Тони, что у нас случилось? Здесь закончилось. Повыше казалось. Давай большой мы. Тони, понравилось в лесу? Да. Еще поедем на пикник. Да. Я В со... багажнике мы же забрали. Наконец-то, видите, пока-пока. На канал. Молодой, она молодая, ногти красные, такая деловая. Он в костюме черном.